No, razumenie lidera kuizmeneniam. Разумение лидера к изменению или к изменениям. Откройте, пожалуйста, Екклесиастам, 8 глава, 5 по 7 стих. Разумение лидера о чем? К изменениям. Алло, если вы, как лидер, не имеете правильное понимание и понятие о изменениях или об изменениях, вы всегда будете страдать. Из-за неспособности меняться, неспособности быть гибким, неспособности приспосабливаться, много чего страдает. Всякое место, друзья, где вы видите стагнация. Стагнация, это понятное слово для нас всех? Всем понятно, что такое стагнация? А? Нет, говорят. Что такое? Всякое время, где вы видите стагнация или застой. Застой. Это из-за непонимания или неразумения слова или то явление, которое мы называем изменение. Непонимание изменения. Сила изменения велико. Всякий раз, когда прогресс останавливается, это значит застой, отсутствие изменения. Всякий раз, когда нет успеха в любом деле, или было, и теперь уже нет, это потому что кто-то затормозил. Кто-то тормозил где-то. Всякий раз, когда был успех, и теперь уже нет успеха, значит, где-то кто-то заклеивался где-то. Заклинил. Да, заклинил. Изменение – это требование жизни. Напишите. Изменение – это требование жизни, самой жизни. Вы знаете почему? Потому что Бог прогресса. Это первая причина. Вторая причина, потому что Бог есть Бог динамики. Это динамики мы говорим, да? По философии. Динамики. Динамичности, динамики. Бог динамичный Бог. Третья причина, Бог есть Бог диалектики. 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 Понимаете, что это значит? Развитие. Бог верит диалектикой. Бог верит развитию. Бог верит прогресса. Бог верит в динамичности. В динамике. Всякий раз, когда наша церковь приходит к определенному состоянию, росту или проставлению, и мы зациклились где-то, мы начинаем уже делать что-то традиционное, я знаю, у нас проблема. Помазание Божье перестает течь. Всякий раз, когда мы начинаем делать что-то, как мы делали всегда, я знаю, у нас проблема. Бог не есть Бог застоя. Бог есть Бог прогресса. Когда наша церковь достигла 1000 человек, нет, 500 человек, у меня была проблема. Это в начале еще, 7 лет тому назад. На шестой год, шестой месяц нашей церкви, нас уже было 500 человек. Но когда нам было 8 месяцев, почти что мы росли до 6 месяцев, 100 человек в неделю, месяц. Но когда нас было 9 месяцев, нам было все еще 500 человек. 10 месяцев, все еще 500 человек. Должно было добавиться, уже должно быть где-то около 1000. И я начал возмущаться и пошел к Богу за вопрос, за ответом. И я начал молиться: Господь, что это такое? Открой мне, где моя проблема? И Бог мне сказал: ты перестал двигаться. Если ты застикнулся где-то,
Zastój nastúpil. Остановил се. Всякая остановка вызывается отсутствие изменения. Напишите это себе. Всякая остановка вызывается отсутствием изменения. И Бог мне говорил, причина, почему ты уже не способен двигаться вперед. Причина, почему ты уже не способен расти, двигаться вперед, увеличиваться, достигать успехи, победы. Это потому что ты не добавил что-то новое. Он говорит, возьми то, что есть. Посмотри все способы, как ты делаешь служение, как ты устраиваешь служение, как ты приветствуешь людей в церковь, как ты встречаешь людей, как вы делаете прославление, как ты проповедуешь, как вы делаете домашние группы, молодежные группы, все структуры церкви, и посмотри, и ты увидишь, что где нужно изменить. Что-то, где нужно что-то изменять. И я начал менять структуры. И когда я начал это делать, опять движение начало в церкви. Когда нас было 2000, или 2500, мы опять засрались. Короче, 3 раза в нашем развитии, как церковь, мы засрались так, и мне опять пришлось молиться Богу. И всякий раз одно и то же самый вопрос, маме ответ от Бога. Если ты остановился, это значит, что ты зациклился. Ты перестал менять что-то новое, добавлять что-то новое. И я понял, это Божий принцип. Бог есть Бог диалектики. Бог есть Бог динамики. Бог есть Бог развития. Когда ты не растешь, значит ты где-то остановился. Не только учение новой проповеди надо принести. Это само собой. Меняйте, как вы прославляете. Меняйте, как вы встречаете людей. Меняйте, как домашние группы проводятся. Меняйте лидеров. Готов. Однажды Бог мне говорил, когда нас было 2500, Бог говорил, ты должен начинать лидерскую школу. Школу подготовки лидеров. Подготавливай больше новых. Тем больше новых лидеров ты готовишь, тем шире церковь будет развиваться. Оттуда, в 96 году, мы начали лидерские школы. И поэтому 2 раза в году мы проводим лидерскую школу. И на этой неделе, то, что мы проводим сейчас, это называется лидерская школа. Все вы можете состояться как лидеры. И если вы будете делать то, что мы говорим на этой неделе, вы увидите, к вам будет примкнуться люди, и вы можете уже способны больше заботиться о больше людей и так далее, и так далее. Вот оттуда церковь Божия начала у нас расти без остановки. Всякий раз, когда что-то остановился в твоем финансе, это значит, тебе надо что-то добавить новое. Начни жертвовать еще лучше. Найди другой проект, в котором тебе нужно жертвовать. Может быть, это миссию, может быть, это что-то другое. Вообще-то, есть ли у нас миссионерские брошюры? Когда у вас есть какой-то застой, когда что-то остановился в вашей жизни, значит, что-то новое вам надо начинать делать. Где-то новое что-то надо добавить. Изменение, разумение изменения и принципы изменения. Это абсолютно необходимо. Алло, бизнесмены, послушайте меня сейчас. Пасторы, послушайте меня сейчас. Лидеры групп и так далее, послушайте меня сейчас. Лидеры фирмы и организации общественные, послушайте меня сейчас. Если у вас в церкви, в организации нету системы, порядок постоянного изменения, тогда вы останетесь внизу еще долго. Вы будете еще оставаться внизу долгое время. Вы должны разработать такую структуру, такую систему, чтобы ваша организация постоянно изменялась. Переходила от качества в качество. Бог есть Бог диалектики. Если вы не разрабатываете систему, под которой ваше прославление, ваше служение, ваши способы проповеди, чтобы они менялись и прогрессировали, и улучшались, тогда вы просто имеете неприятности. Вы вообще уже тонетесь, я вам скажу. Вы уже тонетесь конкретно. Вот почему предприятия большие, они организуют то, что мы называем повышение квалификации для своих работников. Потому что они поняли это, что если не будет повышения квалификации, все станет. Поэтому в нашей церкви
Каждый месяц, или через месяц, есть какая-то конференция. Чтобы шевелить людей, сдвинуть их мертвые точки, еще посмотреть что-то по-новому, увидеть что-то по-новому, и начинать стремиться, новые цели, новые задачи. Вы всегда должны научиться и быть научены ставить новые задачи для ваших секретарей, для ваших работников, вашей администрации, новые задачи каждый раз. Новые обучения, новые способы двигать вперед. Это ключ. Сам Бог так действует. И давайте откроем это Екклесиаст. 8 глава. Екклесиаст. 8 глава. У кого-то прямо сейчас Господь исцеляет позвоночник. В середине позвоночника кого-то сейчас Господь исцеляет, потому что что-то дошло до вас. Если вы молитесь за исцеление, и вы не можете получать исцеление, значит вы должны менять. Как вы молитесь? Какие книги вы читали об исцелении? Значит, есть другие читают. Новое откровение нужно тебе, значит. Если вы молитесь за финансы, значит, вы что-то, какое-то новое откровение свежее вам надо получить. Что-то не получается, значит, что-то другое надо найти. Когда вы найдете свежее откровение, сделайте свежие шаги, вы увидите, что все это работает. Просто вам надо новое откровение. Изменение, разумение лидера к изменениям, разумение лидера и изменение. Что они дают? Они дают все. Изменение дает все. Даже боксеры, они знают. Или футболисты, спортсмены. Если ты боксер, ты чемпион, и у тебя только один, несколько прием, 3-4 приема, и у тебя нету новый стиль, ты не развиваешь и вырабатываешь новые приемов, то твои соперники, будущие, они просто возьмут все видео, записи, твои боев до того выучат наизусть все твои приемы. И когда ты думаешь, что ты только так будешь дарить, или так, допустим, они уже защищают, уже до них не доходит. Поэтому ты должен всегда постоянно находить новые приемы. Прогрессироваться, новые приемы, новые методы защиты, новые методы жебов, то есть нападения и так далее. Ты должен всегда добавлять новые методы. Это и в этом будет сохраниться твой постоянно прогрессирующий успех. И как пастор, я новый каждый день. Кто заметил, кто меня слышал в прошлом году, я уже не тот пастор, кого вы слышали в прошлом году. Кто меня слышал в прошлый месяц, я уже не тот пастор, кого вы слышали в прошлый месяц. Я обновляюсь каждый день свою юность. Я двигаю от славы в славу. Я понял Бога, что Он такой. Я ищу Его для новой высоты. Потому что если бы я приходил в церковь и грузил вам только одну и те же самые проповеди, вы послушаете меня максимум 2 года. После 2 лет вы уже ищете себе новую церковь. Потому что вы уже знаете все мои проповеди заранее. Поэтому церкви не растут. Люди уходят от церкви в другие, потому что они уже знают, что пастор скажет следующее после этого одного предложения. У него нет нового откровения, люди все уже поняли все заранее. Поэтому есть некоторые церкви, где церковь не растет больше, чем определенное количество людей. 200, или 100, или 50. Почему? Потому что, и вы увидите, не потому что новые не каются, не потому что новые не приходят, новые каются, новые приходят. Но как только что те, которые были там, останутся в церковь до 2 лет или 3, уходят. Новые приходят, эти остаются до 2-3 лет, уходят. Новые приходят, остаются до 2-3 лет и уходят. Почему? Потому что протяжение 1, 2 и 3 год, они уже успели на все примеры пастора, все, где он шутит в проповеди, они уже все догадывают, и они уже знают, какие проповеди примерно он считает, они уже знают, чем это закончится. Они уже знают, что примерно он будет считать следующее воскресенье. Если не это, то та. Если не та, то третья. И уже все, мы уже все видим. Мы сами уже можем рассказать не хуже.
Мы хотим что-то новое. Люди требуют изменения. Это природа требует это. Почему природа? Это не только Бог, есть Бог динамики. Даже сама природа требует изменения. Почему? Потому что вокруг нас, на планете Земля, все изменяется. Все двигается вперед. Откуда мы это знаем? Очень просто. Потому что Земля обращается, или что обращается? Или Солнце обращается? Земля обращается вокруг Солнца. Земля двигается. Скажите кто-нибудь, Земля двигается. Из-за движения Земли, из-за движения Земли, если человек здесь находится в статичном положении, или в состоянии застоя, если мир двигается, Земля двигается, а ты в застое, ты думаешь, что ты живешь, ты не живешь. Ты идешь назад. Потому что когда движение идет вперед, и ты стоишь на месте, это не стоишь на месте. Никто не бывает застой вообще. Застоя не бывает. Всякий застой приводит к минусу. Всякая стагнация – это регрессия. Всякий застой – это движение в обратное направление. Нет такое понятие, как остался на то же самое место. Нет, потому что сам мир, сама земля двигается вперед. И благодаря движению земли, сравни это вместе, и ты увидишь, что тот, кто стоял вчера, он уже отодвинулся послезавтра. Потому что мир двигается, земля двигается вперед. Поэтому мы не можем себе позволить не быть динамичными. Мы не можем себе позволить не меняться. Потому что всякое движение, она есть результат изменения. Не бывает движение без изменения формы. Иногда даже содержания. Изменение требует прогресс или движение требует изменения. Либо формы, или даже в содержании. То есть всякий прогресс – это результат изменения положения. Это правда? Всякий прогресс, всякое движение – это результат изменения состояния или положения. Что это обозначает? Это значит, что если что-то стоишь на одном месте, нужно давление, чтобы она меняла свое положение. Вы понимаете меня, да? Усилие. Что я хочу сказать этим? Всякому изменению нужно усилие. Для всякого прогресса нужно усилие. Для всякого изменения нужно усилие. Все остается статичным, пока кто-то не давит, не применит давление, усилие какого-то рода. Значит, если мы говорим о прогрессе, нет прогресса без изменения, без усилия, без приложения усилия. Нет движения вперед без приложения усилий. Поэтому, когда мы хотим измениться, мы все хотим измениться, но пока на меня это не будет влиять, пока на меня это не будет давить. Нет, не бывает изменения без давления. Я хочу изменения, я хочу меняться, я хочу двигаться вперед. Мы все хотим прогресс. Мы все хотим зарабатывать деньги и миллионы. Почему мы не зарабатываем? Не потому что мы не хотим. Мы хотим, но мы не хотим приложить усилия. Всякий прогресс, всякое движение вперед требует усилия. Поэтому то, что мы учим вас в этой церкви, оно достаточно, чтобы сделать вас миллионерами, хотя бы преуспевающими людьми, чтобы вы состоялись. Потому что мы учим вас Божьей мудрости здесь. Но то, что не хватает порой нам, это то, что мы не понимаем, что движение и прогресс невозможно абсолютно без приложения усилий. Если эта кафедра здесь стоит сейчас здесь, она здесь будет так и стоит через 100 лет. Только движение обратно идет, какое? Она начнет разлагаться. Расслабляться.
Это то, что мы говорим, движение обратно. Но не физическом состоянии она будет здесь стоять. И есть для того, чтобы она упала, или чтобы отсюда передвинулась туда, кто из вас знает, что если она отсюда передвинется туда, значит, кто-то уже приложит усилия к нему. Может быть, не кто-то, может быть, что-то, но усилие, давление какое-то уже было на нее. Всякий прогресс, всякое движение, это результат чего? Усилие или давление. И все это зависит от изменения. Изменение нужно. Изменение нужно, чтобы был прогресс. Изменение необходимо, чтобы было развитие. Изменение необходимо, чтобы было движение вообще вперед. Но чтобы было это изменение, или движение, или прогресс, нужно давление, усилие. Екклесиаст, 8 глава, с 5 по 7 стих. Я надеюсь, что то, что я вам говорю, не слишком сложно, не? Понятно? Но я стараюсь объяснить подробнее. Вообще-то Соломон очень мудрый, все пишет. С 5 по 7 стихи. Соблюдающий заповедь не испытает никакого зла. Соблюдающий заповедь не испытает никакого зла. Сердце мудрого, если вы будете соблюдать заповедь или слово об изменении, законы изменения, вы будете знать, у вас не будет зла в жизни. У вас будет меньше проблем, меньше осложнений. Меньше усложнения с прогрессом. У вас будет все легко удаваться, если вы будете жить по слову, по заповеди. Потому что сердце мудрого знает и время, и устав. Сердце мудрого знает и время, и устав. Каждый мудрый человек. И если человек говорит, что он мудрый, и не знает то, что я сейчас скажу, его мудрость, она никуда не годится. Не бывает мудрости без знаний, времен и положения или устав. Каждый человек, который мудрый или умен, он знает, когда нужно что-то делать. Он знает, что всему свое время. Он знает, что время, когда он знает, что он чувствует время, когда надо что-то менять. Он чувствует время, когда нужно что-то исправить. Он чувствует не просто время, когда нужно что-то исправить, но он знает и устав. Какой? То есть положение, какое именно из положения изменять. Какой устав менять. Какой устав перестроить. Он знает не только время, но и положение. И какой устав знает. И что? То есть он знает когда и что. Сердце мудрое знает и время, и устав. Поэтому пастор, один из наших главнейших задач как пастора, это постоянно наблюдать за устройством церкви, за своих лидеров, за всех, каждое служение, и знать, что менять там, и знать, где вообще что менять. Допустим, может быть, в это время Бог говорит, надо именно менять устройство домашних групп, или молитвенные собрания, а ты начинаешь менять прославление, допустим. Ты просто не знаешь, может быть, ты знаешь, догадывал устав, но ты не знаешь, время, но ты не знаешь устав. В чем проблема? Ты поломаешь все, короче. Шестой стих. Потому что для всякой вещи есть свое. Если мы понимаем это, что для всякой вещи есть свое время, причем и устав, то мы тогда знаем, следовательно, если для каждой вещи есть свое время, значит, бывает время, когда время этой вещи уже прошло. Если всякой вещи свое время, значит, время определено для всякой вещи. Значит, для всякое время что-то меняется. Значит, всякое время приносит другая вещь, другой устав.
Всякое время – это время другой вещи. На всякой вещи есть время. Значит, не всякое время все вещи. Значит, что это время этой вещи сегодня, но завтра следовательно время другой вещи. Значит, послезавтра следовательно та вещь уже не его время сегодня. Значит, я должен уже что-то менять, чтобы она могла жить сегодня. Всякий день, который приходит, требует какое-то изменение от нас. Всякий день, который приходит, чтобы вы знали, насколько актуально и насущно слово изменение. Всякий день приносит свое время. Это время приносит свою вещь. Потому что время всякой вещи под небом. Время приносит другое событие. Всякое время приносит новое событие. Поэтому всякий день, который приходит, всякое время, которое приходит, оно требует какое-то изменение в нашей жизни. Но беда человечества, друзья, в том, что мы любим спокойную жизнь. Мы любим быть нетревоженным. Мы хотим привыкать к комфорту. Чтобы, уже так хорошо было. Да, но было хорошо так вчера. На сегодня это уже другое время. Надо что-то менять. Если ты не изменяешь, ты застой придет. Твой прогресс остановлен. Твое движение переостановлено. Всякое время приносит новые события. Так что, следовательно, каждое время требует от нас какой-то реакция, какое-то изменение. Так что, скажите кому-то, сделай изменение образом твоей жизни. Скажите кому-то так. Кто-нибудь понял меня, нет? Давайте прочтем это 6 стих еще раз. Потому что для всякой вещи есть свое время и устав. А человеку, слушайте сейчас, самое интересное, а человеку великое зло от этого. Можете себе такое представить? Ну, какая разница, что всякой вещи... Ну, какая мне разница, что всякой вещи свое время и устав. Причем тут мне зло? Между прочим, видите, всякое время свою вещь. Я говорю о десятине, я сам себе свою десятину в кармане. Дайте мне это самое. Есть одно. И еще жертву благодарения за Зои. Потому что сегодня ее день рождения, завтра уже не пойдет. А то не пожнешь. Я вспомнил. Не посеешь, не пожнешь. Я вижу, пастор Василий следует примером. Да. Дальше. Всякой вещи свое время и устав. Но не в этом самое интересное. Самое интересное, оказывается, от этого некоторым трагедия приносит. Вроде бы тут, причем тут не трагедия, потому что всякой вещь, пускай свое время приходит. Ну какая разница. Вау. Написано, но человеку бывает плохо от того. Посмотрите, это последняя фраза этого 6 стиха. Что там написано?
Причем и великое, оказывается. Великое зло человеку от этого. Ну, причем от этого? От того, что каждая вещь в свое время и устав. То есть от того, что всякое время требует изменения. Люди, которые этого не понимают, и которые не меняются соответственно с новым временем, которое приходит, что им великое зло. Плохо им от этого. Вот почему пятидесятница сейчас гниет. Извините, не пятидесятница. Некоторые деноминации не получается у них расти. Потому что, да, я понял. Потому что новое время пришло, не приспособились, А? Поэтому я, как пастор этой церкви, хочу сказать, если Иисус Христос не придет при моей жизни, и эта церковь продолжает расти и двигаться, потому что при моей жизни она будет продолжать расти и двигаться, то если вы, кто-нибудь из вас станет, может быть кто-то еще подрастает, кто станет, мы не знаем, но кто-нибудь станет пастором после меня, если вы, как только что вы перестанете изменяться, вы перестанете расти и двигаться вперед. И если вы перестанете двигаться вперед, то знайте, что помазание пастора Сандея не спасет. Потому что закон природы, закон Бога никто не нарушит. Если мы перестанем понять время и какой устав нужно, какое изменение в это время приносит, кто бы меня били, какие бы избранные, помазанные когда-то меня били, мы не поняли сегодняшнего дня, требования сегодняшнего времени, мы не способны измениться соответственно требованиям сегодняшнего дня, мы гнием. Так что если вы хотите уничтожить любую организацию, уберите их перспективы. Способность их видеть в будущее, чтобы способность видеть необходимость в изменении. Если вы перестаете замечать вашу нужду и необходимость в изменении, вы погибли этой организации. А человеку великое зло от этого. От чего? От того, что он не понял, что всякой вещи время свое и устав не понял. Он не изменяется с этим новым временем, которое приходит. И просто великое зло, просто-напросто. Не просто то, что великое зло. Я вам объясню это дело. Посмотрите 7 стих. Чего великое зло? Потому что не знает, что будет. Вы видите, здесь там не написано. Человек, который не знает время и устав, он не знает, что будет. И поэтому великое зло. Он не понял, что время уже другое. Из-за того, что некоторые церкви не поняли время уже другое, они не знают, что будет пробуждение. И мы говорим им, что сейчас в Киеве тысячи каются, что пробуждение идет в Киеве. Они говорят, никакое пробуждение, мы ждем гонения наоборот. Он не понял. Опоздал. Человек не понял. До сих пор некоторые еще скрываются, они даже отказываются регистрироваться. Они думают, что это короче, не понял. Не знает. Человек, кто не знает время, он не знает, что надо меняться. И когда вы не знаете время, вы не поняли, что всякое время требует какое-то изменение, вы начинаете, просто на вашу жизнь начинает приходить зло. Братья и сестры, слушайте сюда. Это относится к каждому из нас. Бог только что мне сказал что-то сейчас, которое относится к нам всем. Слушайте сюда. Я просто хотел видеть, что все смотрят. Бог только что мне сказал. Скажи им, что это не только к организациям, а это относится. Всякий верующий, кто ходит в церковь традиционно, кто только слушает проповедь, слушает прославление, но прославляет, делает все монотонно, каждый раз, день ото дня,
vai Dios vai to lavush ku vremeni. Este ve perestante menjat što ta v sebie posle každé propovedi. Ve načnite i spete vat no vašu жизнь pri do veliko je zlo. Este ve perestante menjat što ta v sebie v každý den veliko je zlo prihodi v vašu жизнь. Потому что входи в церковь станет традицией, проповедь Божья не дадут вам благословение, и вы начнете жаловаться, роптать. Вы начнете видеть только недостатки. Почему? Потому что время каждый день требует новое изменение, и вы не производите это изменение над собой, и вы начнете просто деградироваться. Каждый день требует, чтобы ты предоставлял себе какое-то требование. И когда ты не знаешь, что каждый день это время, и что каждый день требует новое что-то от тебя изменение, ты не осуществляешь изменения каждого дня над собой, ты отпадаешь от веры. И я вам скажу, друзья, все, кто отпали от веры, то когда-то ходили в церковь, и теперь грешат, это их проблема. Они перестали исчерпать слово, и требовать, и слово менять свою жизнь каждый день. Поэтому они просто, дьявол просто допустил великое зло в их жизнь. И теперь они упали обратно туда, откуда они начали когда-то. Алло, требуй от себя изменения каждый день. Выставлять претензии к самому себе. Выставлять претензии к Слову Божьему, чтобы она меняла тебя. Каждый Божий день требует новое изменение. Причем и устав. Я должен знать, где, какой устав, каким уставом. И это изменение позволит тебе знать время. И что придет, и что будет. Потому что он не знает, что будет. И как это будет. И кто скажет ему, он не понял время, он опоздал. Кто ему скажет, все поздно. Человеку великое зло от этого. От чего? От того, что он не понял необходимости в изменения. Со временем, что время требует изменения. Мало того, что нету прогресса, мало того, что не будет движения, мало того, что нету развития. Но большее зло, великое зло начинает приходить на жизнь этого человека. И он даже не разбирается. Он не знает, что происходит. Напишите себе некоторые вещи. Какие последствия незнания, непонимания изменения. То есть непонимание, неразумение сила изменения. Что к чему она приводит? Отсутствие изменения, неразумение изменения. К чему она приводит? Первое. Человек начинает принимать неправильное решение. Самое хуже. Принимает неправильное решение, причем и делает это неправильное время. Когда человек не знает устав и не знает время, он начинает делать неправильные вещи еще и в неправильное время. И вы знаете, как это называется? Катастрофа. Катастрофа. Вот почему написано, что великое зло ему от этого. Великое зло. Катастрофа, друзья. Я могу вам дать место Писания. Матфея, я просто не имею времени сейчас, чтобы это считать. Матфея 16, 21, 23. Павел попадал на это дело. Он сказал Иисусу, что это не твое время. Господь, Иисус говорит, что я пойду на Голгофу, я распяну и так далее. Петр, или кого я сказал, Павел? Петр. Он говорит, Господь, да, это не будет с тобой никогда в жизни. Не в то время, во-первых. Потому что сейчас, это время, это уже время, когда Иисус должен идти в Иерусалим. Он не в то время говорил, и причем он говорил не по уставу. Он не понял то, что вообще. Времени человек не понял. Он думал, что все будет как все было всегда. Изменение, не готов к изменению. И катастрофа. Вы знаете, что какая катастрофа наступила ему? Что Иисус ему сказал? Он назвал его сатан. Прямо назвал его. Никого еще сатаной. Это трагедия хуже не найдешь.
Представляешь, чтобы тебе прямо сам Бог назвал это самое сатаной. Не то, что даже обзывали. Сам Бог назвал, это беда. Не то, что изменником или что-то, отступником, ладно. Или не понял маловерие, ладно. Сам сатана. Короче, когда вы делаете неправильную вещь, и еще и в неправильное время, это называется как? Катастрофа. Это то, что приводит к катастрофе. Следовательно, катастрофа – это следствие незнания устава и времени. Всякая катастрофа. Допустим, когда, я не хочу, это плохой пример. Короче, в одной республике Советского Союза было землетрясение. И 30 тысяч человек погибло. Вы знаете, такая же землетрясение было в Китае, а в Японии. Но они знали предупреждение через технологию. И вместо чтобы 30 тысяч погибло, там 7 человек только погибло. Знали время и избегали. Они успели убрать оттуда все жители. Кроме упрямых, которые говорят, что нет, это мой дом. Которые все равно не хотели изменения. И они погибли. Всякий, кто противостоит изменению, ему грозит разрушение. Его грозит разрушение. Второй. Человек начинает принимать неправильное решение в нужное время. Допустим, он догадывается, что хорошо, сейчас надо что-то делать. Вы знаете, все иногда чувствуют это, что надо что-то делать. Они чувствуют, что время, надо что-то делать. Но потому что они не знают, что делать. Они догадали время. Даже некоторые люди знают, что сейчас это уже не время коммунизма. Это уже другое время, демократии. Надо что-то делать. И это масса людей, политики, экономики. Время какое-то пришло. Они знают, да? Но надо что-то делать. И из-за того, что мы всегда знаем устав, но мы знаем, что это время, что надо что-то делать, мы делаем, получается, правильное время, неправильные действия, ошибкам. Человек начинает ошибаться. Что такое ошибка? Ошибка тогда, следовательно, обозначает, что человек делает что-то в правильное время, но неправильные шаги, неправильные решения, неправильные действия. Неправильные действия, правильное время, мы еще можем простить его чуть-чуть. Мы говорим, он ошибся. Он понял, что надо что-то делать, но он не так сделал. Это ошибка называется. Но когда человек вообще не понял, что надо что-то делать, и не знает, даже не понял, когда делать, это вообще катастрофа. Но это уже без изменений, это вообще уже. Надо, веган и уволить его и все. Но есть еще одно, которое лучше. Катастрофа — это самое худшее последствие, когда человек не знает ни время, ни устава. Но есть некоторые, когда знают, что надо что-то делать, они время чувствуют, но не знают, что делать. И они в нужное время, нужно что-то делать, но делают что-то неправильно, мы это называем, они ошиблись. Можно их простить, просто не тут дело, не тут решение. Еще есть одно лучшее, которое бывает. Третье последствие. Это когда люди делают правильное решение, но не в правильное время. Не вовремя. Очень часто мы это делаем. Мы знаем, что надо что-то, но мы понимаем, что надо эта вещь делать сейчас. Надо эта вещь делать, но мы не знаем, когда делать. И мы получается, делаем правильную вещь, но не в правильное время, и она тут же может быть не принятой. Все это у меня есть пример. Хорошо, предыдущий пример. Напишите местописание. От Евангелия от Луки. То есть, когда человек делает неправильную вещь, но в правильное время. Евангелие от Луки 9 глава, 53-56 стих. Когда
Иисус шел в другой город, селение, он пришел в это село, и его не приняли отсюда. И эти люди, они просто, потому что они знают, что он имел вид идущего в Иерусалим. И ученики его, что они сделали? Они поняли, что надо что-то сделать. Да, но они приняли неправильное решение. Они говорят: Господь, давай пустим огонь, пускай разберемся с ними сейчас. Ревность, хорошо, конечно. Поняли, что надо помочь, надо что-то оказать. Это время правильно, они понимают, что надо что-то делать. Но они не делали неправильное решение. И Бог, Иисус не назвали сатаной на этот раз. Он просто научили, потому что это ошибка. И но третий, который я говорю, это тоже не так страшно, как катастрофа. Это когда человек делает правильную вещь вообще-то, но не в правильное время. Тогда человек, мы это называем неприемлемость, неприемлемость, несвоевременность. Несвоевременность. Я вам расскажу историю, вы поймете. Помните, когда Евангелие от Иоанна, 2 глава, с 1 по 4 стихи, к Иисусу пришла мама. Окей. И она сказала: вот у них получается, что не хватает, вина не хватает. Давай, налей им это дело. Иисус говорит: слушай, мама. Правильно ты говоришь, все, я согласен. Но не в мое время еще. Получается отказ, неприемлемый. То есть, не своевременность. И это тоже как бы ошибка, она правильно догадалась, что нужно делать вообще-то. Поняла, что делать. Хорошее сердце, это очень лучше. То есть, но просто не вовремя, короче. Поэтому это просто неприемлемость чуть-чуть. Неприемлемость. И что Иисус делал? Он говорит: мама, ты не разугадалась, короче. И он потом, потому что он и хорошее сердце, потом пошел и сделал. So это лучше, чем ошибкой тоже. Правильное сердце. И просто не разугадал время. Но есть что-то, что лучше, когда вы знаете и время, и устав. Разве это не класс? Когда человек знает время для изменения, и в чем делать это изменение, человек знает время и устав, у него получается успех. Успех. Вот почему Екклесиаст, 8 глава, вернее, 9 глава, 11 стих, Екклесиаст 9, 11. Успех не всегда зависим. Давайте прочтем. И обратился я, и видел под солнцем, что ни проворным достается успешный бег, ни храбрым победа, ни мудрым хлеб, и ни у разумных богатства, и ни искусным благорасположение, но время и случай для всех их. Окей, давайте анализируем это место Писания. Если вы знаете время и успех, и время и устав, или случай, вы всегда можете быть уверены, что вы можете быть успешным, что у вас получится в жизни. Даже боксеры и спортсмены, есть некоторые боксеры или спортсмены, которые их козырь, это шутье времени, когда что-то убрать, когда... То есть шутье. Шутье это важно. Шутье времени. И шутье устава. Поэтому здесь даже Бог говорит нам, проворный, что не проворный, это тот, кто быстро бегает, который усердный. Да? Усердный, бьется. Но он говорит, что я видел, что не проворным достается успешный бег.
Pravorni, vrote bi, on sami bistre. Но не всегда самое быстрое выигрывает бег. Что еще надо, чтобы, кроме быстроты, кроме проворности, что еще надо? Чутье времени устав. Слушай время, оказывается. Представляете, да, вроде бы, я уже быстро, что еще, я крутой, никакой. Надо еще время знать. Как вы думаете, некоторые люди, которые стали бизнесменами и зарабатывали 5 лет, 10 лет тому назад миллионы, вы думаете, что это потому, что они умнее вас? Многие из них просто вовремя оказали правильное место. Время и слушай. Не храбрым победа. Представляете? Не всегда победа достается храбрым, самим храбрым. Я разговаривал с одними ребятами, братья, они из Беларуси, и я им показал это место. Они мне рассказали свою историю. И когда они закончили, Бог просто мне сказал, они участвовали в политической жизни, и потом 2 раза проиграли. Он говорит, нам же пророчествовали, но нам же сказали, мы же верили, мы же работали. И Бог мне говорит, что у них ревность, и у них даже, это как называется, храбрость. Но не храбрым всегда достается, не всегда храбрым достается победа. И не всегда проворным успешный бег. И я им сказал, Бог только что мне сказал, место Писания, что ваша проблема, вы не знали время. Ваше время просто еще не пришло. А вы побежали. Для Бога, то, что ты умеешь бежать, это хорошо, но это еще не все. Для Бога, то, что ты смелый и дерзновенный, это хорошо, но это еще не все. Умейте познавать время Божие для всякого дела, для всякой вещи вашей. Вы понимаете меня, да? Не всегда, я храбрый, я герой, я смелый, значит, дай я порвусь. Я пойду, значит, я талантливый. Что, куда ты пойдешь, ты потом набьешься шишки. Шишки набьешься. Потому что время всему свое время. Вот Холлифилд, он был великим чемпионом. Холлифилд, это боксер. Но он верующий вообще-то, крещеный духом, не как мы. Но ему уже 38 лет, и еще идет драться. Зачем тебе? Ты уже завоевал все, что можно завоевать. 4 раза он завоевал это самое пояса, пока он не позорился. Он знал, он не знал время. Он знал, что я храбрый, но 38 лет, я еще пойду, я еще храбрый. Куда тебе нужно? Ладно, мы поняли уже, это давно, что ты храбрый. Но время это надо еще и познать. Кроме храбрости, Богу еще нужно время, оказывается. Потом позоришься, уже никакой не герой. Время. Не мудрый хлеб. Оказывается, что не всегда мудрым достается хлеб. Знаете почему? Он умный, мудрый. Но если он не знает время, когда хлеб раздается, ему не достанет. Он пришел 2 часа позже, но все уже съели. Если бы хотя бы 5 минут позже, можно у кого-то мудрости собрать. А когда все уже сюда, куда ты денешь? Желудки все уже присели, что ты уже сделаешь. Какой бы мудрый уже ты не был, все. Поэтому мудрость без знания устава и времени, это не мудрость. Поэтому написано, что мудрость знает. Мудрый знает время и устав. Поэтому нету мудрости без познания времени и необходимости в изменении. Если ты не умеешь меняться, когда нужно, и ты не требуешь изменения у твоих коллег, у твоих соработников, ты не умеешь, ты не знаешь, когда, ты никакой не мудрый вообще. И ты можешь себя назвать мудрым, ты просто себя утешаешь. Но скоро всем пойдет в лицо, что это он просто говорил. У него никакой ни йота мудрости уже не осталось.
Mudrost znает время и устав. И неуразумный богатство. Знаете, богатство не всегда у самого разумного. Если они знают время и устав, они могут достигать это богатство. А умный, который спал, когда надо было идти на работу, он уже проспал все деньги за работу, прибыли утра. Все, опоздал. Хотя он и разумный, но он не вовремя пришел. Вы понимаете меня, не? И не искусным благорасположением. Даже если ты искусный, если ты не вовремя показал свое дарование, тебя еще выгонят из зала. Но время и случай всем. Все определяет время и случай. Все на свете. Скажите, я понял. Помоги мне, Господь. Так что, если вы лидер где-нибудь, или вы будете лидером, одна из ваших важнейших задач в жизни – это следить за изменением. Что изменение приходит и происходит в вашей организации или в людях, которые вокруг вас, постоянно. Вот почему мы пишем книги постоянно. Вот почему мы пишем кассеты и аудио-видео. Чтобы мы могли слушать и воспроизводить внутри себя изменения. Постоянно должны быть. Я должен читать новую книгу каждую неделю. Я должен читать новую книгу, даже если не каждую неделю, а каждый месяц. Я должен слушать какую-то новую проповедь. Я должен что-то новое знать для себя. Даже если оно мне ничего не дает, но я должен себе припитать постоянно. Я не могу стоять мудрость. Время и уста. Вы должны всегда требовать, предоставлять требования об изменении своим коллективам. Если это будет у вас, вы успешный лидер. Я вам хочу еще что-то сказать. Люди вообще-то не всегда против прогресса. Большинство людей за прогресс. За движение вперед. Но проблема в том, что они становятся противником прогресса, когда этот прогресс требует изменения от них. Вы поняли это, да? О, давайте будем делать группу 12. Да, давайте. О, она что как красиво. Пока вы меня не трогаете. А если вы скажете, уйдите в свою домашнюю группу, и начни собирать. Мы все аплодировали, мы все хотели это. Что Бог сказал, слава Богу, класс. Но что вы делаете? Только 10% набрали свою группу. Позор нам всем. Мы тоже в том числе. Особенно тем, которые еще не набрали свои 12 вообще. Но мы это должны знать. И мы должны работать над ними. Чтобы они не продолжали делать все по-прежнему. Чтобы они поняли, что если они не изменят себя, у нас все ничего не получится. Что они тормозят всю группу, всю организацию. Из-за своей непослушания, из-за своей некомпетентности, из-за своего неразумения устава, из-за своих неразумения времени, они могут рубить и уничтожить свою организацию, всю церковь могут тормозить. Но вы должны это донести до них корректно каким-то образом. Чтобы не расстроились. Так что знайте всегда это заранее, что люди всегда противятся изменению. Это норма, это природа людей. Люди любят комфорт. Но донести до них, что просто нужно для движения вперед. Но самое главное требование, самое главное условие к изменению, чтобы изменение пришло в коллектив, чтобы изменение шло в общество, самое главное условие, это чтобы сам лидер сначала изменился. Если вы сможете менять лидера домашней группы, церкви, если лидер сам способен к изменению,
всегда это коллектив, это группа, это людей, это церковь всегда будет иметь движение в период. Рост всегда будет там, где лидер способен к изменению. Так что если вы требуете изменения у ваших подчиненных, и вы сами не способны быть гибкими, вы обманываете себя, они не изменятся. Так что измени лидера, начни заставлять лидер меняться, и сразу вся церковь начнет меняться и двигаться вперед. Лидеры домашней группы, если вы начнете изменяться, если вы начнете слушать кассеты, начнете читать по одной книге в месяц, если вы начнете что-то делать конкретное, предпринимать шаги, если вы начнете читать Библию, молиться по 2 часа в день, вам не надо даже кричать уже на своих подопечных. Они это начнут делать даже мимо вас. К сожалению, меня не будет завтра, потому что не будет здесь служение в часов. Но то, что я хочу сказать завтра, если вы мне дадите только 5 минут, я закончу. Я вам дам только скрас и без проповеди. Напишите. Но завтра пастор Василий продолжит. Будет класс, караул будет. 7 часов. Так что все должны здесь быть. То, что он скажет, я никогда так, я всегда смотрю. Я сам покупаю его проповеди и слушаю дома. То еще из вас, кому еще не повезло слушать пастора Василия, если вы пропустите завтра, это может быть последний раз. Потому что он скоро сегодня миссионером уедет. Между прочим, пастор Ольга позвонила с арабской страны. Она уже провела там. Вам звонила? Звонила вам? Да, один раз тоже мне звонила. Она провела уже там одно служение. И молится по 4 часа каждый день. Чтобы было толку. Слава Богу. 25 человек появилось в первое собрание, где она была. Она же планирует еще приехать, хотя бы собирать вещи. Они уже ее не хотят отпускать. Даже сюда уже чуть-чуть приехать. Но она говорит, когда она смотрит на эти женщины в Талабанах, или как они носят. Талабаны, да? Не, не Талабаны. Не, тут, я баранж. Да. Баланжада. Баранжа? Па. Короче, когда она видит паранжах, я уже завернулся в Киев. Потому что что-то непривычно. Я знаю, что люди как ты, становятся как раввины там. Это очень непривычно, короче. Но ничего. 5 минут вы мне дадите, и я вам дам то, что я хотел сказать завтра. Как создавать изменения вокруг себя постоянно? Как постоянно создавать изменения, производить изменения вокруг себя, как лидер? Первый. Вы как лидер должны создать коллектив и создавать атмосферу, где ваши люди могут доверять вас. Доверие. Атмосфера доверия. Потому что если ваши люди будут доверять вас, то каждое новое предложение, которое вы скажете, они же доверяют вас. Так что они смогут принимать от вас. Что если пастор говорит, мы знаем, что он не промахивается, но он правду говорит. Мы доверяем ему. Так они будут принимать. Второе. Сам лидер должен сначала сделать какие-то шаги к изменению, прежде чем требовать изменения от своих подчиненных. Сложновато, не? Третий. Будьте уверены, что ваши прошлые изменения, которые вы пытались сделать, что они увенчались успехом, что вы довели до конца. Так что старайтесь все изменения, все реформы, все
перемены, которые вы начали уже делать, старайтесь довести их до конца. Потому что если были опыты неуспешных попыток изменять что-то, переменять или перестроиться, люди теряют доверие к вашим последующим опытам. То есть они говорят, мы же пытались первый раз, третий раз, второй раз, ничего никогда не получается. Поэтому, то есть заранее они уже потеряли веру. А без веры никто ничего не двинет. Горе не сдвинет. Поэтому вы всегда должны стараться, вкладываться полностью и подумать хорошо. Когда вы делаете что-то, чтобы вы готовы не просто начать, но вы готовы довести до успешного конца. Чтобы это не помешало последующим, будущим успехам, изменениям. Четвертый. Найдите влиятельных людей церкви, или домашней группы, или коллектива. Найдите влиятельных. Сначала вручайте поддержки влиятельных людей церкви или группы, прежде чем новизну принести. То есть сначала убедите самых влиятельных людей. Допустим, пример. Когда я хочу что-то такое новое, глобальное, начать в церкви, я молюсь об этом, знаю от Бога и получаю от Бога. И я просто подхожу сначала к пасторам, духовным советам, и я убеждаю духовный совет. Я объясняю мои причины им. Если у них есть споры, или у них есть несогласие, мы корректируем мою позицию. Мы так делаем, я убеждаю в том, что дошло до ничего, не обязательно они согласны со мной. Иногда я должен с ними где-то корректироваться и согласиться. Но если мы сможем выработать общие позиции с ними, я знаю, что все остальные люди так или иначе находятся под ними. Поэтому уже легче будет мне эту идею донести до всю церковь. Вы понимаете, да? Найдите те, которые влиятельных членов или вашей команды, вашей группы. Сначала проведите с ними работу. Да. И потом это вам поможет очень сильно в том, чтобы это донести до других. Но я не буду вам давать всякие местописания сейчас, потому что это будет уже просто не 5 минут. Следующее. Вы должны разрабатывать шаги к этому изменению. Степенные шаги. Шаг за шагом. То есть процесс. Не просто все, ломаем старое, все, коммунисты пришли, тракторы, все церкви, руин. Не. Все должны быть шаги к изменению. Каждый раз вы должны разработать, чтобы не было давление на людей, чтобы было плавно для людей. Поэтому расписание важно для всякого изменения. Я могу вам предложить, как я это всегда делаю, то, что может вам помочь. Первая стадия должна быть стадия информации. Когда вы просто информируете людей. Вторая стадия может быть стадия, когда вы не просто уже сообщаете, но вы уже позволяете обсуждение какое-то, дискуссию какую-то, или изучение, подробное изучение. То есть анализ, стадия анализа. Анализ, когда вы уже анализируете проблему, тему, разговор. Сначала вы сообщаете, не надо все делать сразу. Потом на следующей неделе может быть. Или через день, или через несколько дней, вы уже позволяете анализировать это. Вы уже анализируете это сами для них. Вы позволяете им дискуссировать, разговаривать. То есть обсудить. Третья стадия.
stadia, когда вы все, когда вы начнете уже требовать действий. Я еще дополнительно получаю на ходу. И третья, и четвертая, да, стадия, это стадия результата, когда вы уже начинаете требовать результаты от них. Разве это не класс? Я вам сказал в понедельник, что вы вступили в вуз тут. Вы вступили в вуз. Аспирантуру, короче. Еще 2, 3. Следующее. Преподнесите это изменение людям так, чтобы люди почувствовали себя хозяинами этого видения. Преподнесите это видение, это план изменения, который вы планируете. Преподнесите это людям так, чтобы они почувствовали себя хозяинами этого дела. Это 6-й пункт, да? Это 6-й пункт именно общий, именно как менять, как принести изменения. Вы понимаете, что я говорю? То есть позвольте людям увидеть, какие это будет выгоды для них. Это изменение, что это принесет им. Каждый хочет знать, что ему принесет то, что ты просишь ему делать. То есть, когда человек поймет, что это ему что-то принесет, что это ему тоже выгодно, не просто тебе выгодно, не просто организации выгодно, но что и тебе выгодно, тогда они начнут включаться. Вот поэтому, когда мы говорим о 12, иногда мы приводим людей сюда и говорим, чтобы лидеры, которые уже начали это делать, чтобы они свидетельствовали, какое благословение это для них. И когда люди слушают свидетельства, они хотят тоже практиковать, потому что все хотят благословения. Разве это не класс? Божья мудрость, я. Следующее. Даже если в данном изменении, которое вы требуете, не принесет ощутимый результат, даже если данное изменение, вы не видите сиюминутный результат, то есть не видно результат, то все равно производите от какое-то изменение. Потому что, в конце концов, все изменения приводят к результату. Это лучше делать изменения даже без результата пока, чем вообще не делать. Потому что всякое застой – это разрушение. Это понятно, нет? Нет? Последний. 5 минут просто истек. Знайте, что никогда не поздно начинать меняться. Так что начните сейчас. Во всех направлениях вашей жизни делайте программу изменения, программу действий. Если мужчины, вы не давали раньше регулярно вашим женам цветы, хотя бы раз в месяц, войдите в ваши дела. Или подарок какие-то, может быть, не цветы и так далее. Но сделайте, никогда не поздно начинать меняться. Давайте станем. Кто благословлен этой неделе? Разумение лидера к изменениям. Но вы еще не поняли ничего. Всем вам надо взять эти кассеты и 10 раз еще слушать. Аминь. Давайте станем, будем молиться. Господь, мы благодарим Тебя за Твое знание, Твою премудрость, которую мы получаем в этой церкви. Спасибо за Твое откровение, которое Ты даешь нам.
Я даю тебе славу за все. Тебе слава и величие. Я прошу тебе, сделай так, чтобы мы стали не просто слушателями слова, но и исполнителями твоего слова. Чтобы это слово, Господь, изменило нас всех полностью. Чтобы мы изменялись в твой образ. Чтобы, Господь, мы начали и продолжали, Господь, двигаться к большему успеху, большему прогрессу. Благодаря твоему разумению и мудрости. Слава тебе, тебе слава и хвала во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: